Новороссия. Эпиграфы слова о полку Игореве. В переводе Заболоцкого. И на волнах витязь Линея рёк Донец, велик ты, Игорь, князь. Русским землям ты принес веселье из неволи к дому, воротясь. Николай Заболоцкий, слово полку Игореве. И сегодня те же басурмане, аки кровожадные волки, пробираясь в утреннем тумане, вьют свинец на русские полки. Под огнем кровавых западенцев держатся с утра и до утра блокпосты героев-ополченцев, как четыре княжеских шатра. И в речном редеющем тумане здесь, на берегах Донца реки, снова насмерть стали христиане, женщины, шахтеры, казаки. И в кольчуге блещет Ярославна, и в руках мужской тяжелый меч, чтоб не даться варварам бесславно, чтоб степные головы посечь. Век назад вот так же безоружно вел на смерть свою святую рать Лавр Георгиевич, чтобы дружно, безупречно, свято умирать. Но сегодня времена другие, канул ужас окаянных дней. С вами Бог и новая Россия, святостью и мудростью своей.